Материал о безвестном исчезновении мне занесли 29 июля 2021 года, около 10 утра. Тонкая папка, 4 листа. Заявление, объяснение заявителя, рапорт участкового, ориентировка. С ориентировки смотрела молодая женщина со светлыми волосами. Лагунова Елена, 26 лет, замужем, 2 дочери. По словам мужа, 25 июля днем вышла из квартиры на улице Черновицкой в магазин и не вернулась. Объяснение мужа я прочитал дважды. Не потому, что нашел там что-то ценное, наоборот. Слишком гладко. Вышла около 14 часов. Была в хорошем настроении. Конфликтов в семье не было. Люди, у которых пропала жена, так не говорят. Они путаются, перескакивают с 5 на 10, вспоминают лишнее и неважное. Этот сдал текст, как отличник-диктант. Телефон Елены замолчал вечером 25 июля. Банковские карты с того дня не работали ни разу. Документы, деньги, вещи – все дома. Молодая мать двоих детей растворилась на отрезке в 300 метров. Между подъездом и магазином. Так не бывает. Люди не испаряются. Либо человек уходит сам, тогда остается след. Снятые со счета деньги, собранная сумка, купленный билет, переписка, мужчина на стороне. Либо человека убирают. Тогда след оставляет тот, кто убрал. Третьего варианта я за 18 лет службы не видел ни разу. Первый, на кого смотрят в таких делах – муж. Не от злости, от статистики. Женщину куда чаще убивает не чужой из темного двора, а тот, кто спит с ней под одним одеялом. Вслух это не говорится. Вслух мы работаем по всем версиям. Я позвонил в уголовный розыск. Вытребовал себе Костина Дмитрия, опера, с которым мы не первый год тянули земляные дела. И после обеда мы поехали на Черновицкую. Дверь открыл сам заявитель. Лагунов Александр, 28 лет. Мерку я снял с порога, как снимаю с любого. Рост средний, плечи узкие, руки мягкие, ухоженные. Рукопожатие будто варежку подали. Голос ровный, вежливый. Взгляд встречает и не убегает. В прихожей 2 пары детских сандалий, самокат, женская ветровка на крючке. Пахло куриным супом и стиральным порошком. Про себя я окрестил хозяина Плюшевым. Такие не бьют. Такие пишут жалобы в 3 экземплярах. «Проходите, пожалуйста», — сказал он. «Я понимаю, у вас работа. Спрашивайте все, что нужно». Квартиру я читал, как читаю протокол осмотра. Чисто. Не по-женски чисто. По-казарменному. Ни чашки в раковине, ни детской майки на спинке стула. Ковер выглажен пылесосом до полос. 2 детей в доме, хозяйки нет 5-й день, а порядок как перед строевым смотром. Кто так убирается? Тот, кому надо занять руки, чтобы не выть. Или тот, кто что-то отмывал. Я тогда выбрал первое объяснение. Запомните это место. Я его тоже запомнил. Потом. «Дети где?» – спросил Костин. «У моих родителей, за городом. Им лучше там. Не хочу, чтобы они видели все это». Все это? Это были мы с Костиным. Больше в квартире смотреть было не на что. Я задавал вопросы, Лагунов отвечал. Про магазин. За молоком пошла, у нас закончилось. Про настроение. Обычное. Мы утром смеялись, планировали в августе к морю. Про ссоры. Мы не ссоримся, у нас дети. Отвечал ровно, без пауз. Каждый ответ – законченное предложение с подлежащим и сказуемым. Я слушал вполуха. Я смотрел на руки. Руки врут последними. Пальцы теребят край футболки, костяшки белеют, ладони ползут в карманы. Эти руки лежали на столе спокойно, как 2 рыбы на прилавке. Перед нашим уходом он вынес из комнаты конверт. Здесь фотографии Лены. Для ориентировок, для волонтеров. Я отобрал те, где лицо хорошо видно. 12 фотографий, подобранных как на конкурс. Анфас, в полоборота, при разном свете. Заявитель на 4-е сутки пропажи жены сортирует ее снимки по качеству. Что я тогда подумал?
Подумал. Аккуратист, наглотался успокоительных, держит лицо, чтобы не рассыпаться. Сломается на втором допросе. Мерка была снята быстро, и мерка была не по нему. Узнал я об этом через год. Во дворе я задрал голову. Над подъездом висела камера. Вторая, на углу Продуктового, куда Елена якобы пошла. Третья, на заборе школы через дорогу. Год на дворе стоял 2021. Город простреливается объективами насквозь. Из многоквартирного дома невозможно выйти незамеченным даже за хлебом. Если Елена выходила, она есть на записях. Если ее на записях нет, заявитель врет. И врет по-крупному. «Дима», — сказал я, — «запросы в управляющую компанию и в безопасный город. Все записи за 25 июля, за полные сутки. И с магазина, и со школы». «Думаешь, муж?» – спросил Костин уже в машине. «Муж первый в очереди. Так положено. Только жутковат он для такого. Видел руки? Он этими руками банку огурцов не откроет. Проверим и вычеркнем. Или проверим и прижмем. В подъезде мы отработали соседей. Этажом ниже Лагуновых жила Полякова Зинаида Григорьевна, 71 год. Дверь она открыла на цепочку, и я отступил от глазка на шаг, чтобы не нависать над старым человеком горой. «Зинаида Григорьевна, здравствуйте. Следственный комитет, Кремнев Виктор Петрович. По поводу вашей соседки сверху, Елены. Позволите несколько вопросов?» Она сняла цепочку и вышла на площадку. Маленькая, в халате с васильками, в руках очки и сложенная газета с кроссвордом. Газета выскользнула у нее из пальцев, я поднял и подал. «Спасибо, милый. А что, Леночка, нашлась?» «Ищем, Зинаида Григорьевна. Расскажите, пожалуйста, что за семья над вами? Что через потолок слышно?» «Хорошая семья, дай бог каждому. Саша тихий и вежливый, всегда первый здоровается. Мне сумки из магазина до двери носил, я и не просила. Девочек во дворе на самокате катал. Вы уж Сашу подозрениями не обижайте, он мухи не тронет. А в воскресенье, 25-го? Голоса, шум, топот. Что-нибудь слышали?» Она подумала, честно подумала. Видно было, как перебирает в голове дни. «Не скажу, милый. У меня телевизор с утра до ночи разговаривает. Не помню. Спасибо вам. Если что-то вспомнится, вот номер. Звоните в любое время, не стесняйтесь. Отдыхайте, провожать не нужно». Тихий, вежливый, здоровается. Я таких характеристик за службу наслушался на 3 тома. Обычно я делю их на 10. В тот раз не поделил. Сам под ними подписался. Своей меркой, своей рукой. Вечером ко мне в кабинет пришла мать Елены. Кошелева Наталья, 52 года. Вошла, и кабинета стало мало. Бывают люди, которые заполняют собой помещение, не выйдя ростом. Села напротив, положила телефон экраном вниз, руки одна на другую, и сказала без предисловий. «Дочь убил муж. Ищите тело». Такие заявления я в лоб не глотаю. Словам я не верю никаким. Ни мухи не тронет, ни убил. Слова – упаковка. «Основание?» – спросил я. Лена собиралась от него уходить. Сказала мне в июне: «Заберу девочек, поживем у тебя, мама». Просила пока Саше не говорить. Причина? Он ее бил? Не знаю. Она не жаловалась, она закрывалась. Последний год как за стеклом жила. Приедет ко мне, сидит, телефон из рук не упускает. Спрашиваю: «Все хорошо, мам?» Это моя дочь, понимаете? Она без девочек в аптеку не выходила. А мне говорят: ушла, живет где-то. Куда ушла? От детей? Голос у нее на последнем слове не дрогнул. Зазвенел, как проволока под током. Муж утверждает, не ссорились. Муж вам еще и не то расскажет. Вы его меньше слушайте. Больше смотрите. Совет был дельный, хоть и не по чину она мне его давала. Про себя я назвал ее
Кремень. Такая не заплачет на людях и не отстанет никогда. Забуксует следствие, дойдет до Москвы. Забегая вперед, скажу. Дошла. Ночью я разложил на столе все, что имел. Заявление, объяснение, гладкое, как каток. Ориентировку, 300 метров до магазина. Молчащий телефон, мертвые карты, казарменный порядок в квартире. Конверт с 12 фотографиями. Спокойные руки. И слова матери. Собиралась уходить. Собиралась уходить, а вещи дома. Документы дома. Дети у его родителей. Страницу Елены в социальной сети я листал до полуночи. Витрина, а не страница. Море, торт, воздушные шары. Муж обнимает за плечи. Девочки в одинаковых платьях. Последняя запись 23 июля. Арбуз на дачном столе. Красиво. Только я по работе знаю. Витрина существует, чтобы не показывать склад. Что лежало на складе у этой семьи, предстояло вскрывать мне. Я не спешил с выводами. Я ждал записи. Камеры. Единственные свидетели, которые не врут, не забывают и никого не жалеют. Если врет муж, я раскалю его за неделю. Таких плюшевых на изломе хватает ровно на 2 допроса. Я дал себе неделю. Дело потом показало, чего стоят мои сроки. Уголовное дело мы возбудили 6 августа по части 1 статьи 105 Уголовного кодекса Российской Федерации по факту безвестного исчезновения Лагуновой Елены при обстоятельствах, указывающих на убийство. Формулировка казенная, а перевод на человеческий простой. Живой ее больше никто не ждал. Кроме матери. Мать ждала и живую, и мертвую. Ей нужна была дочь. Любая. Записи с камер пришли через неделю после запросов. Управляющая компания прислала диски, безопасный город, выгрузку с уличных камер. Мы с Костиным заперлись в кабинете и сутки 25 июля смотрели в 4 глаза, в ускоренной перемотке, с пальцем на паузе. Работа собачья, но честная. Экран не перебивает и не путается в показаниях. 11:54. Елена входит в кадр со стороны магазина. Сарафан, пакет в руке, шаг быстрый, легкий. 11:56. Дверь подъезда закрывается за ней. Я отмотал и посмотрел еще раз. Молодая женщина несет домой продукты, щурится от солнца. На ходу поправляет ремешок босоножки. Через несколько часов ее не станет. А я буду знать ее походку наизусть, как знает походку близких. Это последние кадры, на которых Лагунова Елена жива. Дальше ничего. С полудня до полуночи из подъезда выходили собачники, пацаны с велосипедами, женщина с коляской, мужики со стеклотарой. Елены среди них не было. Ни в 14 часов, как писал муж, ни позже. Камера магазина ее не видела. Камера школы не видела. Мы прошли дом ногами по периметру. Запасной выход заварен с весны, акт имеется. Подвал на замке. Окна квартиры Лагуновых, 4-й этаж. Двор с парковкой камера не простреливала. Объектив смотрит на дверь. Машины стоят за трансформаторной будкой, в слепой зоне. Из этого дома было 2 пути. Через подъезд, под объектив, и в багажнике, с парковки, которую не видит никто. Вслух я этого Костину не сказал. Сказал короче. Она не выходила. Лагунова я вызвал повесткой. Уже в кабинет, под протокол. Готовил этот допрос, как готовят засаду. С какой секунды предъявить запись, где держать паузу, каким вопросом добить. По моей арифметике, Плюшевый должен был потечь на первом же предъявлении. Он не потек. «Значит, камера не записала», — сказал он ровно, глядя на распечатку кадров. «Я ведь, когда Лену искать начал, сам ходил в управляющую компанию. Вот, приобщите, пожалуйста, копии жалоб жильцов за март. Камера над нашим подъездом дважды не писала по 3 суток. Ее чинили. Оборудование старое. Я, честно говоря, думал, вы это в первую очередь проверите». И положил передо мной прозрачный файлик с бумагами.
Заявитель принес следователю документы против улики следователя. За 18 лет у меня такое было впервые. Мы проверили, конечно. В марте сбой был, правда. В июле камера писала без единого пропуска. Тайм-код сплошной. Заключение специалиста имеется. Но дело сделано было не в тайм-коде. В протоколе его ответ лежал ровно и намертво. Полагаю, техническая неисправность. Не подкопаешься. А у меня в единственном твердом факте появилась трещина, посеянная его руками. Я к нему шел ломать через колено, а он мне бумажки подавал, вежливо, со словом «приобщите». Допрос я свернул раньше, чем планировал. Засада не сработала. Нечего сидеть в кустах, когда тебя разглядели. В конце августа в приемной меня ждал дед. Спина прямая, палка между колен, на коленях, общая тетрадь клеенчатой обложки. Крутиков Николай Степанович, 73 года, гаражный кооператив «Сигнал». Я придержал перед ним дверь кабинета и подвинул стул ближе к столу. «Присаживайтесь, пожалуйста, Николай Степанович. Слушаю вас. Я по объявлению, которое про Лагунову Елену. У меня в Сигнале гараж, 40 лет уже. И у Лагуновых там бокс, еще отцовский. Так я машину ихнюю ночью видел. Уже после того, как она пропала. Стояла у бокса с потушенными фарами. Я обход делал. Я каждый вечер кооператив обхожу. Привычка. И все записываю». Он раскрыл тетрадь. Столбики дат, номера машин, пометки. Чужие у третьего ряда. У Петровых ворота не заперты. Годы таких записей, страница за страницей. Какая ночь была, Николай Степанович, не вспомните? Отчего же не вспомню, записано. С 27 на 28 июля. Со вторника на среду. Начало 2 ночи. Я оформил объяснение по всей форме, поблагодарил и проводил его до дверей. А про себя уже приклеил ярлык. Радио. Одинокий дед ходит по кооперативу, как часовой без поста. Переписывает чужие машины. Ему бы слушателя. А тут целый следователь. Но приехал человек ночью в собственный гараж. За канистрой. За ключами. Мало ли зачем мужик сбегает в гараж, когда дома беда. Объяснение легло в 3-й том, между 2 справками. Цену той страницы я узнал сильно позже. Дорогая вышла страница. Дороже всего тома. Поиски тем временем шли широким бреднем. Лиза Алерт подняла сотни людей. Прочесы лесополос, расклейка ориентировок, штаб в оранжевых жилетах у торгового центра. Лагунов был в первых рядах. Клеил ориентировки с фотографиями из того самого конверта. Таскал волонтерам воду, давал интервью местному каналу. «Леночка, если ты меня видишь, девочки ждут. Я жду». Я стоял в стороне и смотрел. Я помнил московское дело 8-летней давности. Там муж тоже искал жену громче всех, а нашли ее по частям. Типология известная. Чрезмерная активность, камеры, демонстративное горе. Все сходилось по шаблону. Только шаблон к делу не подошьешь. А под шаблоном у меня лежала моя же мерка. Жидковат. Не потянет. Не той породы. В конце сентября Котин принес распечатки по социальным сетям Елены. Публично, витрина, мы ее видели. А в личных сообщениях переписка с неким Кравцовым Денисом. 30 лет, бывший одноклассник. Судимый. Условный срок за драку у бара, средней тяжести здоровью. В июне писал Елене. «Буду в Рязани осенью. Увидимся?» Ответ. «Посмотрим». Все, 3 слова. Для стороннего глаза – ничего. Мой глаз вцепился сразу. Я открыл его страницу. Плечи в дверной проем. Борцовские уши. На фотографиях – гиря, шашлыки, компании. Бык. Вот это была фигура по масштабу дела. Вот такие ломают людей, такими руками, а не ухоженными пальчиками с файликами. И версия собралась сама, быстро и ладно, как автомат после чистки. Старый знакомый, старая симпатия. Увидимся. Приехал раньше, чем обещал. Встреча, отказ, вспышка. А главный факт – не выходило.
А вот же трещина в главном факте, услужливо подложенная. Камера, может, и не все пишет. Среди входивших в подъезд за те сутки трое так и остались неустановленными. И один, плотный, в бейсболке, лица не видно. Комплекция подходила. Я смотрел на этот стоп-кадр долго, как на выигрышный билет. Костину я расписал задание на разработку Кравцова в тот же вечер. Установить местонахождение с июня по август, связи, маршруты, биллинг по запросу. Кошелева Наталья позвонила через день. Она звонила каждую неделю, по средам, как на работу. «Виктор Петрович, почему он до сих пор ходит по улицам?» «Работаем по всем версиям, Наталья». Я произнес это ровным голосом дежурной формулы и сам услышал, как она звучит. «По всем? Это по каким?» – спросила она и, не дождавшись, положила трубку. Вопрос был лучше моего ответа. По всем версиям это тогда означало «по одной». По той, где противник был мне по размеру. Психофизиологическое исследование Лагунов проходил в октябре. Идея была не моя. На исследовании настаивал он сам, через адвоката, письменно. «Прошу проверить меня на полиграфе. Мне скрывать нечего». Я к этой машине отношусь как к метеопрогнозу. Послушать можно, зонд по нему не покупают. Полиграф ловит не ложь. Полиграф ловит страх перед ложью. А если человек своей лжи не боится, если у него внутри вместо совести ровный бетонный пол, кривые будут спокойные, как у спящего. 8 часов. Датчики. Контрольные вопросы. Специалист областного управления. Дядька дотошный. Не первый десяток лет в теме. Заключение. Значимых психофизиологических реакций не выявлено. На совещании у руководства эту бумагу подняли над столом, как справку о выздоровлении. Муж чист. Не зацикливайтесь. Отрабатывайте связи пропавшей. Я промолчал. Во-первых, заключение не доказательство, и все это знали. Во-вторых, у меня в производстве уже грелась версия, которая нравилась мне куда больше. Бык сидел в ней, как влитой. В конце октября Лагунов поехал в Москву, на федеральный канал. Вечерний эфир, студия, ведущий с бархатным сочувствием в голосе. Я смотрел этот эфир дважды. Первый раз вечером, второй ночью с блокнотом, останавливая на каждой склейке. Он был хорош. Серый свитер. Не траур, но и не праздник. Речь ровная, с правильными запинками в правильных местах. История отполирована. Вышла за молоком, не вернулась. Полиция молчит, я не сплю ночами. А потом, поворот, которого я ждал, и все равно записал дословно. Вы поймите, я никого не обвиняю. Но в семье у Лены было непросто. Мама у нее женщина жесткая, властная. Лена уставала от этого давления. Может быть, она просто уехала ото всех отдохнуть. И от меня, и от мамы. Я каждый день молюсь, чтобы так и было. Зал сочувственно загудел. Приглашенный психолог заговорил про типичный уход от токсичной родительской фигуры. Кошелева Наталья сидела тут же, через сцену от зятя, прямая как штык, и когда ей дали слово, сказала одну фразу. «Убийца моей дочери сидит напротив меня». Зал охнул. Ведущий заторопился на рекламу. По ту сторону экрана это выглядело истерикой убитой горем женщины. Лагунов на ее словах не повернул головы. И для меня это стоило всего эфира. Невиновные от таких обвинений вскакивают. А он сидел как человек, отсидевший свое на педсоветах. А под конец эфира он привез в студию дочерей. Сам. Посадил младшую на колени, поправил старший бантик, камера взяла крупно, зал поплыл. Девочки, у которых пропала мать, работали реквизитом в папином спектакле. Досматривал я этот кусок стоя. Есть у меня свой прейскурант «Что почем блюдях», и по этому прейскуранту за детей в реквизите полагается отдельная статья, не из кодекса. В том же эфире мелькнула еще одна фигура. Шумякина Екатерина, 38 лет, частный детектив по договору с родителями Елены. С осени она копала параллельно нам и в камеру говорила то, чего я не сказал бы под протокол родной матери. Выход Елены из дома не зафиксирован ни одной камерой.
Тайна следствия, вынесенная в прайм-тайм. Я тогда приклеил ей ярлык «Ищейка» и пообещал себе при случае объяснить ей рамки. Случай представился позже и вышел не таким, как я планировал. Разработка Кравцова тем временем шла своим ходом, медленным, как все настоящее в нашей работе. Запрос, месяц ожидания, ответ, новый запрос. Биллинг по судебному решению, табели, кадровики. Я ждал этих бумаг как болельщик счета. Февралю пришло все разом. Кравцов Денис с начала июня по конец сентября 2021 года находился на вахте на месторождении за 3000 километров от Рязани. Табели учета, пропускной режим с биометрией, вертолетные списки. Биллинг его номера все эти месяцы держался за одну и ту же базовую станцию в тундре, как утопающий за круг. В Рязани он не появлялся. «Буду осенью, увидимся». Это было про сентябрьскую встречу одноклассников, на которую он в итоге и не попал. Мужчина в бейсболке с подъездной камеры тоже нашелся. Племянник жильца из 41-й квартиры. Приезжал к деду чинить смеситель, подтверждено обоими. Версия умерла тихо, как умирает версии. Не выстрелом. Справкой. Я снял со стены карту, на которой 2 месяца собирал маршруты Кравцова. Сложил ее в 4 и убрал в нижний ящик. 4 месяца. 4 месяца я гонял по стране человека, виноватого в том, что у него плечи шире дверного проема, и судимость за драку. Он был похож. Вот и вся его вина. Похож по моей мерке. Об этом я никому не сказал ни слова, а карту из ящика больше не доставал. Кошелева Наталья в ту зиму дошла туда, куда я еще в июле мысленно купил билет. До Москвы. Письма, приемные, эфиры, подписи под обращением. В апреле председатель Следственного комитета взял дело под личный контроль, и его забрало Главное следственное управление, центральный аппарат. На языке новостей это называется «усилить контроль за расследованием резонансного преступления». На языке нашего коридора областные завалили дело. Принимайте. Глотать такое поперек горла. Я собрал все 12 томов. Сам перепроверил описи, подшивки, конверты с дисками. Не потому, что боялся ревизии, а потому, что чужим людям дело сдают как квартиру. Чтобы не пылинки. И совести спокойней. Из группы меня, вопреки ожиданиям, не выставили. Оставили за землю. Я знал город, знал людей и знал эти 12 томов наизусть. Старшим пришел человек из центрального аппарата. Немногословный, с привычкой читать документы от корки, включая штампы. Первое его указание уложилось в одну строку. Все собранное пересмотреть заново, с нуля, как будто вчера возбудили. Я начал в тот же вечер. Разложил тома на приставном столе, открыл первый лист. Заявление Лагунова от 26 июля. И стал читать свое собственное дело как чужое. На чужие дела глаз всегда острее. Скоро я в этом убедился. Биллинг приходит из сотовой компании пачка листов. Дата, время, номер базовой станции, азимут. Никакой красной точки на экране. Никакого кино. Таблица, от которой к 3-му часу рябит и хочется грызть карандаш. Читать ее, как перебирать гречку. Медленно, 2 пальцами. И не дай бог смахнуть камень в кашу. Таблицу по номеру Лагунова мы получили еще в сентябре 2021 года. Получили и не прочитали. Сверили день исчезновения до вечера. Днем его телефон держался за станцией у дома. Все сходилось с показаниями. И таблица легла в 6-й том. Ночь не листал никто. Мы искали живую Елену, а не ночные маршруты ее мужа. Я вел тогда быка, и гречку за меня никто перебирать не стал. Теперь, в мае, я разложил эти листы на карте области и пошел по ночи 25 июля строка за строкой. 23:12. Станция на южном выезде из Рязани. 23:47. Станция у трассы Урал. 0 часов 40 минут. Спасский район. 2 часа 10 минут. Обратный веер станции к городу. В 4 утра телефон вернулся к дому. А в протоколе допроса лежали его слова,
подписанный на каждом листе. Из квартиры не выходил, звонил в больницы, ждал. Ночь с 27 на 28 повторяла первую как под копирку, с одной поправкой. Около часа ночи телефон сперва отметился у станции, накрывающей гаражный кооператив «Сигнал», и только потом ушел на трассу. До 3 ночи. Спасский район. Спасский район – это, среди прочего, дача его родителей. Пойменные луга, грунтовки, ни одной камеры на 40 верст. Записи с заправок по трассе Костин изымал еще в августе. Стандартная отработка маршрутов, на случай, если Елену увезли. Диски год пролежали в конверте, подшитые и никому не нужные. Потому что мы искали на них женщину. Теперь мы знали, что искать. Не ее. Его машину. Нашли за 2 вечера. 25 июля, 23:47. Его автомобиль у второй колонки, сам он у кассы, 1,5 минуты записи. Заправил полный бак, купил бутылку воды, расплатился наличными. Человек, у которого днем пропала жена, ночью заливает полный бак в 60 километрах от дома, по дороге к родительской даче. И на завтра не говорит об этом ни слова. Совпадение биллинга с записью я вычерчивал на схеме сам, линейкой, как в институте. Красиво легло. Паз в паз. Такие схемы у нас называют гвоздями. На них потом висит все обвинение. В июне пришла Шумякина. Без звонка, с папкой на пружине, в приемной представилась полностью. Шумякина Екатерина, частный детектив. Работаю по договору с родителями Лугуновой Елены. Я эту встречу репетировал с осени. Собирался разъяснить ей, что бывает за игры с тайной следствия, коротко и без чая. Вместо этого через 10 минут мы сидели над ее папкой. Она сделала ногами то, что я должен был сделать головой год назад. Хронометраж всех его поисковых выездов он всегда искал там, где уже прочесали волонтеры, и ни разу там, где не ступала нога штаба. Опросы таксистов с Черновицкой. Выписанные с точностью до минуты его публичные концы и начало. На последнем листе вывод в одну строку, без эмоций, который я перечитал дважды. Поведение соответствует не поиску человека, а контролю за поиском. «Вы ведь на него с самого начала смотрели, как на слабака, Виктор Петрович», сказала она уже в дверях, не вопросом, а диагнозом. Зря. Слабак не держит паузу год. Паузу год держит режиссер. Я оставил папку у себя, и не сказал я про тайну следствия ни слова. Ищейка – это, если разобраться, не оскорбление. Это профессия с нюхом. К Поляковой Зинаиде Григорьевне я поехал сам, с календарем за прошлый июль в портфеле. Она усадила меня на кухне, засуетилась с подносом. Я поднялся и забрал поднос у нее из рук. Донес до стола сам. Чашки с земляникой, сушки, клеенка в клетку. Я развернул календарь. «Зинаида Григорьевна, помните, вы говорили телевизор целыми днями? А вот 25 июля, воскресенье. Не вспомните, как у вас прошел тот день? Не торопитесь, пожалуйста». Она надела очки, повела пальцем по клеточкам, и палец остановился. Так Настеньку же привозили, внучку. Дочь в ночную заступала, а Настенька у меня осталась. Это выходит 25-го? Точно, воскресенье было. И телевизор мы не включали вовсе. Настенька после обеда спала, я кроссворд решала. Тихо было у нас. А наверху? А наверху громко было, сказала она просто. Днем, часу во 2. Голоса сначала, вроде ссорятся. Потом голос один, мужской. Громкий такой, зло говорил. Леночкиного голоса я не слышала. Потом стукнуло тяжело, раз, и тихо. А потом вода зашумела. И долго шумела, я еще удивилась. Час, не меньше. Подумала, стирает Саша, что ли? У меня в кармане завибрировал телефон. Я выключил его, не доставая, и не сводил с нее глаз. «Почему же вы тогда летом про это не рассказали?»
Так вы про шум спрашивали в тот день, а я перепугалась, все в голове смешалось. И день я не помнила. А как вы календарик разложили, так по Настеньке и вспомнила. Вы уж простите старую. Это вы меня простите, Зинаида Григорьевна. Я год назад спрашивал про шум. А надо было спрашивать про день. Протокол я писал у нее на кухне 40 минут. Слово в слово. И каждое слово ложилось в схему рядом с гвоздями. Голоса. Один голос. Тяжелый стук. Час воды. Во 2 часу дня. За 10 часов до полного бака на трассе Урал. Свидетели не вспоминают сами по себе и не врут сами по себе. Их либо спрашивают правильно, либо нет. Это была моя 2-я гречка, не перебранная вовремя. И я уже догадывался, где лежит 3-я. Вечером я достал из шкафа 3-й том и открыл лист, который год назад сам же и подшил между 2 справками. Объяснение Крутикова Николая Степановича. Гаражный кооператив «Сигнал». Ночь с 27 на 28 июля, со вторника на среду, начало 2-го. Автомобиль Лагунова у бокса. Фары потушены. Я положил рядом лист биллинга за ту же ночь. Около часа ночи. Базовая станция, накрывающая «Сигнал». Минута в минуту. Дед с клеенчатой тетради год назад принес мне готовый эпизод. Обвинение. А я выдал ему ярлык и место между справками. Со всеми камерами города, со всем своим чутьем на людей, я не увидел того, что увидел одинокий сторож без поста. Потому что смотрел я тогда не на факты. Я смотрел на габариты. В план на завтра я записал 1-м пунктом. Кооператив «Сигнал», повторный допрос, осмотр бокса. И 2-м пунктом, лично себе, без протокола, слушать Николая Степановича столько, сколько он будет говорить. Гаражный кооператив. Государство в государстве. Ряды железных боксов, вишни, проросшие между бетонных плит. У кого верстак, у кого погреб с соленьями. И своя пограничная служба из пенсионеров, которая работает надежнее любой сигнализации. Крутиков Николай Степанович ждал нас у ворот. В пиджаке, при всех пуговицах. Для него это был не опрос. Для него это был день, когда государство наконец пришло к своему часовому. Он вел нас через ряды, и я подстраивал шаг под его палку. Говорил он долго. Про то, как отец Лагунова строил свой бокс в 90-е, как таскали плиты, как Саша, мальчишка, сидел тут на верстаке и молчал, пока отец шумел на весь ряд. Молчун был. Молчуны, они себе на уме, я так скажу. Костим был открыл рот подогнать разговор к делу. Я показал ему на планшет с бумагой. Пиши. Все, что говорил этот человек, теперь записывалось дословно. У бокса, в 3-м ряду, 7-го от угла, Николай Степанович остановился и показал палкой. Вот так она стояла. Не вдоль, как все ставят, а задом к воротам, впритык, багажником внутрь. Я потому и записал. Кто ж так ставит, если за канистрой приехал? За канистрой приехал. Носом стал, дверцу хлопнул, забрал. А задом впритык ставит, когда грузят. Или выгружают. Год назад он сказал мне то же самое. Я слышал слова и не услышал ни одного. Багажником внутрь. Начало 2-го ночи. Со вторника на среду. Николай Степанович, а в тетради вашей та запись сохранилась? Обижаете. У меня все сохранилось. С 2012 года. Тетрадь мы изъяли протоколом, с его гордого согласия. Лист с ночи на 28 июля эксперт потом подтвердит. Единые записи. Один пишущий узел. Никаких дописок. Дед с палкой встал в дело эпизодом номер такой-то. Крепче иных экспертиз. Бокс Лагуновых скрывали по судебному постановлению, с понятыми и криминалистом. Внутри было то же, что год назад в квартире. Порядок, которого не бывает. Гараж. Единственное место, где мужику разрешен беспорядок, для того гаражи и держат. Здесь пол был подметен как палуба. Канистры стояли по ранжиру, на верстаке ни стружки. Криминалист работал 3 с лишним часа. Смывы, ультрафиолет,
стыки бетонных плит. Заключение пришло через недели и уместилось в строку. Следов, пригодных для идентификации, не выявлено. Пустота бывает красноречивее находки, но пустоту к делу не подошьешь. Обыски прошли одним днем, 4 адресами. Квартира, бокс, автомобиль. Дача родителей в Спасском районе. На даче отец Лагунова молча отпер ворота и до конца обыска простоял у колодца, спиной к дому. Мать ходила за нами по пятам и повторяла одно. «Саша никого не убивал. Это все ее родня вам наговорила». Я слушал и не отвечал. С родителями фигурантов не спорят. Им либо предъявляют, либо молчат. За забором в километре начиналась пойма Тысьи. Высокая трава по грудь, ивняк, старицы. Я постоял у этого забора минуту и смотрел на луга дольше, чем положено по протоколу. Прочесать пойму – месяцы работы вслепую. Нужна была точка. Точку знал один человек. Изъяли мы технику, ноутбук, системный блок из кладовки, жесткие диски, флешки, 2 старых телефона. Компьютерная экспертиза – это очередь, и очередь длинная. Я звонил экспертам чаще, чем они хотели бы. В конце июля эксперт позвонил сам и сказал не по форме. «Приезжай. Тут не про убийство, но тебе надо видеть». На 2 носителях стояли скрытые разделы под паролями. В разделах лежало то, за что отвечает пункт «Б» части 3 статьи 242 Уголовного кодекса Российской Федерации. Изготовление и распространение порнографических материалов. Годы с 2016 по 2018. Подробности останутся в томах, пересказывать их я не стану, незачем. Год назад, листая витрину его семьи, я спрашивал себя, что у них на складе. Вот склад и открылся. Образцовый семьянин с конвертом отсортированных фотографий жены вел вторую жизнь задолго до того, как оборвал ее первую. И эта вторая жизнь давала нам то, чего не давали все гвозди моей схемы. Законное основание запереть дверь. На совещании группы я доложил расклад. По убийству косвенная цепь. Камеры, биллинг, заправка, 2 свидетеля. Цепь давила, но не замыкалась. Тела нет, признания нет. А без точки в пойме прокурор смотрел на нас, как на прогноз погоды. По статье 242 состав, доказанный экспертизой, наглухо. Старший группы дочитал справку до штампов и решил то, что решил бы любой из нас. Берем потому, что железно. Дело по пункту «Б» части 3 статьи 242 возбудили, соединили в одно производство и в августе Лагунова задержали в порядке статьи 91 Уголовно-процессуального кодекса. Брали буднично, у подъезда, утром. Он выносил мусор. Никакого спецназа. Этот фигурант не бегает и не стреляет. Его оружие – камеры и микрофоны. А у подъезда в 7 утра нет ни того, ни другого. Он выслушал, поставил пакет с мусором на бордюр, аккуратно, чтобы не завалился, и спросил. «Маме можно позвонить? Девочек в сад собирать надо». Девочки снова шли первым словом, как в студии, как на ориентировках. Я разрешил звонок и промолчал. Суд избрал стражу. Ворота следственного изолятора закрылись за ним в тот же вечер. На допросах по статье 242 он больше не подавал мне файликов. Сидел рядом с адвокатом и повторял ровным голосом. «От дачи показаний отказываюсь. Статья 51 Конституции». Имел право. Молчал он грамотно, без вызова, и прижать это молчание было нечем. Эксперт доказывал состав и без его слов. Но мне-то нужен был не этот состав. Про Елену я не спросил его ни разу. Ни на первом допросе, ни на 5-м. Ни слова, ни намека. Как будто того дела не существовало вовсе. Он ждал этого вопроса. К 3-му допросу его руки, спокойные как рыба на прилавке, впервые ожили. Пальцы крутили пуговицы на манжете. Взгляд после каждой моей паузы приподнимался, готовый встретить. Вопрос не приходил. Самый тяжелый вопрос. Тот, которого не задают. Он растет вместе с тишиной. Год этот человек был режиссером. Студии, штабы поисков, полиграф, файлики. Теперь у него отобрали площадку,
зрителей и монтаж. А осталась камера на 4, где никто не смотрит его кино. Мы уходили с допросов молча, и время впервые за год работало на нас. Кто кого пересидит? Он на нарах или мы в кабинетах. Наши стулья были жестче. Зато наша дверь открывалась изнутри. Изолятор считает время не так, как воля. На воле у Логунова был календарь из эфиров, поисковых выездов и планов защиты. В камере календарь один. Подъем, проверка, прогулка, отбой. И между ними часы, которые нечем занять, кроме собственной головы. А в его голове лежало то, с чем в камере наедине не живут. В середине сентября, на очередном допросе по статье 242, я впервые отступил от своего правила. На полшага. Вопросов про Елену не задал и в этот раз. Я молча выложил на стол 3 листа. Стоп-кадр с заправки, он у кассы, 23:47, 25 июля. Лист биллинга с ночными станциями Спасского района. Мою схему, вычерченную линейкой, где все это сходилось паз в паз. Подержал бумаги перед ним ровно столько, сколько читают 3 листа. Собрал, подровнял края, убрал в папку и объявил допрос оконченным. Адвокат запротестовал для порядка. Что это было, следователь? Я ответил, что ничего не было. Документы к делу его подзащитного о порнографии отношения не имеют. Приобщать их я не обязан. Мы ушли. Логунов остался сидеть с этими 3 листами в памяти. А память в изоляторе работает, как усилитель на полную громкость. Через 8 дней из изолятора пришло заявление, написанное его ровным ученическим почерком. Желаю дать показания по факту исчезновения моей жены, Логуновой Елены. Он заговорил 26 сентября в допросной следственного изолятора в присутствии адвоката под видеозапись. Без слез, без пауз на подбор слов. Так сдаю заранее выученный урок. 25 июля днем была ссора. Елена сказала, что уходит от него и забирает дочерей. Дальше в его изложении начиналось «не помню себя». Схватил, сжал, очнулся, она не дышит. Испугался. Перенес в ванную. Включил воду и долго мыл. Руки, пол, саму ванную. Час воды из показаний Поляковой Зинаиды Григорьевны лег в его рассказ как ключ в замок. Только он об этих показаниях не знал. Вечером подогнал машину к подъезду со стороны парковки, за трансформаторную будку. Ночью отвез на трассу. Просто ехал, думал. К даче родителей. Присмотрел место, вернулся. 2 суток жил в квартире, писал заявление, отвечал на звонки ее матери. В ночь на 28-е перевез из гаража в пойму. Багажником внутрь, как записал часовой из сигнала. Только и об этой записи он не знал тоже. Я слушал, вел протокол и не перебивал. В его показаниях жена первой кинулась, кричала, довела. Он и здесь монтировал кадр. Выторговывал у будущего суда состояние аффекта. Спорить с этим не моя работа. Моя работа была зафиксировать каждое слово и проверить каждое против фактов. Факты монтажа не боятся. По фактам выходило вот что. Женщина 26 лет сказала мужу, что уходит, и не вышла из собственной квартиры живой. Все остальное – упаковка. Место он взялся показать сам. Выезд назначили на 7 октября. Пойма Тыси в октябре. Желтая по грудь. Трава полегла от первых заморозков. Ивняк вдоль стариц стоит голый. Мы шли от грунтовки колонной. Конвой с Логуновым в наручниках. Понятые. Криминалист с видеокамерой. Адвокат. Кинолог с собакой. Следом старшей группы и я. Логунов ориентировался здесь как в собственном дворе. Он вырос на этой даче. Он знал, где старицы подходят к дороге и где ивняк гуще всего. Вел уверенно. Только у самого места сбился и потоптался. За 14 месяцев трава и вода перерисовали ему приметы. Потом указал. Здесь. Копали саперными лопатами, слоями, под видеозапись. Я не буду описывать, что мы подняли из земли на глубине в полметра.
Этому месту в рассказе хватит одной строки протокола. Обнаружены останки человека со следами длительного пребывания в грунте. Работали молча. Когда криминалист закончил с разметкой, я снял кепку, и мужики в оцеплении, кто в чем был, сделали то же самое. 14 месяцев ее искали сотни людей. Волонтеры в оранжевых жилетах прочесывали лесополосы. Мать писала письма во все инстанции страны. А она все это время лежала в 1,5 километрах от дачи его родителей, в 300 шагах от грунтовки, по которой он с детства ездил на велосипеде. Он выбрал это место не потому, что оно глухое, а потому, что оно было его. Он и мертвый держал ее на своей территории. Лагунов на месте вел себя тихо и подробно. Показывал, подтверждал, уточнял для протокола. Ни разу не посмотрел на раскоп. В машину конвоя садился с прямой спиной. И я отметил про себя без всякого злорадства. Кличек у меня для него больше не было. Ни плюшевого, ни какой другой. Клички я даю живым людям, у которых первое впечатление разошлось со вторым. Здесь второго впечатления не было. Было дно. И у дна фамилия. Лагунов. Экспертизы шли своим чередом, то есть неделями. Молекулярно-генетическая, по образцам, взятым у Кошелевой Натальи, дала совпадение. Останки принадлежат Лагуновой Елене. Судебные медики зафиксировали перелом подъязычной кости, тот самый след, по которому асфиксию читают и через годы. Причина смерти легла в заключение сухой строкой и совпала с признанием слово в слово. К Кошелевой я поехал сам, не дожидаясь, пока ей позвонят из канцелярии или напишут журналисты. Такие вещи не сообщают по телефону, по крайней мере, я не сообщаю. Она открыла дверь и все поняла потому, что я стоял на пороге лично, в 9 вечера. «Нашли», — сказала она первой, не спрашивая, а утверждая. «Нашли, Наталья. Экспертиза будет идти еще недели, но готовьтесь». Она не заплакала и тут. «Я говорил уже, кремень». Постояла, держась за косяк, и спросила только. «Похоронить отдадут? По-человечески». «Отдадут, я прослежу». 14 месяцев, Виктор Петрович. Она смотрела мимо меня в лестничный пролет. Я 14 месяцев спала со включенным телефоном. Я не стал говорить «примите соболезнования». Казенные слова для нее были бы как мелочь в протянутую руку. Я сказал то, что мог подписать. Ваша дочь вернется домой, а он не вернется. На лестнице я держался за перила плотнее обычного. 11 месяцев из этих 14 лежали на мне, с той страницы в 3-м томе между 2 справками. Этими 11 месяцами я теперь мерил все дело, как меряет шагами комнату, из которой не выйти. Признание в нашем ремесле – не финал, а середина. Кино заканчивается на слове «сознался». Работа начинается. Всю зиму мы прошивали его показания фактами. Дополнительные допросы, сверка каждой минуты его 2 ночных рейсов с биллингом, почерковедческая по заявлению, ситуационная экспертиза. Могло ли все произойти так, как он описал? Могло. Все сходилось. Час воды у Поляковой Зинаиды Григорьевны, багажник у Крутикова Николая Степановича, полный бак на трассе, 14 месяцев тишины телефона. Признание, подпертое такой цепью, уже не отзовешь простым «я оговорил себя». Защита, впрочем, попробовала. Весной 2023-го адвокат заявил ходатайство и принес видеоролик. Человек выходит из того самого подъезда на Черновицкой и уходит дворами, не попав ни в одну камеру. Смотрите, мол, могла выйти незамеченной, а признание дано под давлением изоляции. Ролик мы отсмотрели с экспертом по кадрам. Оператор старался. Маршрут был выстроен грамотно. Одного не учли. В кадре у бордюра лежали серые февральские сугробы, а Елена исчезла в июле. Другая листва, другой свет, другой угол обзора. После ремонта камеру над подъездом перевесили ниже. Постановление об отказе я писал с удовольствием, которого не стыжусь. Это была последняя попытка режиссера переснять эпизод. И она умерла от сугробов. Обвинение в окончательной редакции я предъявлял ему сам. В допросный изолятор. Вслух. Как положено.
Обвиняется в убийстве, то есть умышленном причинении смерти другому человеку. Преступлении, предусмотренном частью 1 статьи 105 Уголовного кодекса Российской Федерации, а также в незаконных изготовлении и распространении порнографических материалов. Преступлении, предусмотренном пунктом Б части 3 статьи 242 Уголовного кодекса Российской Федерации. Он выслушал стоя, расписался ровно, на строке, не выезжая за нее. Аккуратист. С материалами дела, 20 с лишним томов, знакомился долго и въедливо, с закладками. Я смотрел на эти закладки и думал. Год назад его аккуратность казалась мне слабостью. Аккуратность. Не слабость и не сила. Это просто инструмент. И вопрос только в том, что человеком собирает. Суд шел в закрытом режиме. Из-за материалов по 2 статье иначе было нельзя. Железнодорожный районный суд Рязани. Осень 2023-го. Вину он признал. После наших экспертиз выбора у этого признания не оставалось. 1 ноября 2023 года огласили приговор. За убийство – 9 лет лишения свободы. По статье 242 – 3 года. Путем частичного сложения окончательно – 11 лет в исправительной колонии строгого режима. Гражданский иск Кошелевой Натальи удовлетворили. 2 миллиона рублей компенсации морального вреда. В декабре областной суд оставил приговор без изменений. Арифметику приговоров обсуждать – не моя работа. Я работаю до приговора, дальше весы держат другие люди. Скажу одно, и это будет не юридическая оценка, а житейская. Девочкам, которые ждали маму у бабушки, в приговоре не досталось ни строчки. А им с этой арифметикой жить дольше всех. Дальше судьба дописывала дело уже без меня. В 2024-м Лагунов подписал контракт с Министерством обороны и уехал из колонии туда, где стреляют. С февраля 2025-го он числится пропавшим без вести. Я узнал об этом из сводки и никакого чувства завершенности не испытал. Человек, умевший исчезать чужими руками, в конце концов исчез сам. Вот и все, что тут можно сказать под протокол. А 2 февраля 2026 года Советский районный суд Рязани поставил последнюю точку в той части дела, которая всегда была для меня главнее сроков. Его родители, 3 года ходившие по инстанциям, окончательно получили отказ. Девочки остались с Кошелевой Натальей, там, где на стене висят фотографии их матери и где они говорят вслух. В тот день я оказался у суда. Не по повестке, по дороге. Кошелева выходила с крыльца, держа обеих внучек за руки. Старшая уже школьница, с портфелем. Младшая в красной шапке с помпоном. Елена смотрела на меня с ориентировки 4,5 года. И вот теперь ее походка, легкая, быстрая, шла по февральскому тротуару в 2 экземплярах. Я остался стоять на другой стороне улицы. С новостями я в эту семью уже приходил. Хватит с них моих визитов. Осенью, после приговора, я завез в кооператив «Сигнал» общую тетрадь клеенчатой обложки. Толстую, на 96 листов. Николай Степанович принял ее, как принимают табельное оружие. И с тех пор я иногда заезжаю к нему сверить, как он говорит, обстановку по периметру. Слушаю столько, сколько говорит. Из всех свидетелей по всем моим делам этот – единственный, кому я обязан выправкой. Дело Лагуновой Елены стоит у меня в шкафу первым слева. Не по алфавиту и не по номеру. По другой причине. 18 лет я снимал с людей мерку с порога и гордился, что не ошибаюсь. Сильный, слабый, хищник, добыча. В этом деле убийца прошел через мою мерку дважды. И оба раза я пропустил его. Вежливого, с файликом, мимо себя. Потому что искал того, кто выглядит как убийца. Теперь, когда мне приносят материал о пропавшей женщине, и сосед со 2-го этажа говорит про мужа, тихий, вежливый, всегда здоровается. Я больше не делю эти слова на 10. Я умножаю.